Стоны полковника Тальберха. Ну, я делал анонс. Ну, я утром вчера проснулся. Смотрю, появился ролик 18-минутный моего заочно знакомого Павла Себастьяновича. Ну, думаю, послушаю. Включил уже, кофе заварил себе. Ну, начал вот эту всю пророссийщину исполнять. Хвалил Любарского. Любарского не смотрели, Любарский это зло. Любарский это человек с, Заказным форматом передач, который льет дерьмо с утра до вечера на наших ключевых партнеров, которые не дали Украине погибнуть. Э, демократическую партию США. Да. Что бы ни произошло, какой бы, как бы республиканцы не блокировали законопроект о помощи Украине. В итоге виноват кто Байден. Это, если кому-то нравится смотреть этого надменного павлина, то. Ну, мой вог вам не подходит. Я наоборот. У только наоборот. У него еще есть дружок Марк Саонин, который рассказывал, что первая танковая армия на Купинске с нами сыграла договорняк. И Сырский по, договорнюк, по договорняку дошел до счастья города. Это же все Любарский этот. И у них еще есть вот этот Боровой, там, и, ну их много. С Москвы релакантов, табах, которые тошнят на Демократическую партию США изобличает нашу власть преступную в Украине. Но Павел Соболеншин, наш ключевой сказал, я не сильно в этом разбираюсь, это очень важно, я не сильно в этом разбираюсь, но Сергей Любарский замечательный журналист. Анти-Любарский, наоборот, я рекомендую смотреть Юрия Рашкина, адекватный дает расклад по Соединенным Штатам Америки. Есть этот армянинка, Корова, тоже, ну она такая, она жестко идет по Трампу, ну весьма интересно послушать. Друг есть у Рашкина, Михаил Трипольский, адекватный мужик, уроженец Киевской области, по-моему, города Киева. Его тоже можно сюда послушать. Он по ним прямо ездит по этим республиканцам утюгу Ну, еще ряд других. Вот кто у Рашкина есть на интервью ну, люди, которые проживают в Америке, русскоязычные, то весьма интересные ну, собеседники. Ну и продолжил Павел Себастьянович вот это нытье полковника Тальберга этим прославлением святого Алекса Роспехоты, он же Арестович и его друга Грызуна Хомяка. Он сказал, что Алексей и Хомяк зря так думают, что весь народ так националисты. Народ совсем другой, нормальный, такой как Алексей и Хомяк. А есть только кучка бандитов, которые правят Украиной. Я часто критикую нашу власть, она не святая, но сейчас, в данный момент, я нашу власть расцениваю как центр сопротивление Российской Федерации. Да, они на себя взяли эту тяжелую ношу. Да. И это факт на лицо. Они не идеальны, это от слова совсем. И я хочу расстроить Павла, например, что таких как Алексей и его грызун, хомяк и им подобных, этих сборища полковника Тальберга, их маленькая кучка, да. И я любому Паву рекомендую послушать его кумира, Украинофоба. Они что эти два украинофоба? Алексей и хомяк. Они это не скрывают. Когда Хомяк говорит слово это украинизация, у него же голова трусится. Украина, она подлежит украинизации. Поэтому она называется Украина. Да. То и вот этот Украинофоб Яневский. Он же и рассказывал, что, к чему привели вот эти все стонания, когда все друг друга обвиняли, что вы на в 1917 году. Все сделали вот и вот в Европу, да. И потом все друг другу плакали в жилетку. Мы запоминаем это. Во время войны неплохо иметь единоначалье. Так оно лучше работает. Я, например, один из вот таких варваров, которых не переваривает Алекс Роспехота и его грызун хомяк. Да. Нас большинство, Павел, может меня случайно Павел пусть нас большинство, вы ошибаетесь. Деникинцы, все, которые остались, они многие ну, сейчас на украинский пытаются переходить. Там, ну. Да не переходите, можете на молдаванский переходить. Все равно вас слышим мы по-другому. <coughs> Твою мать. когда нарративы Павла звучат из параши 100 грамм с утра 24 на 7, он же Дмитрий Медведев для всех, и его Вастропона Копаева, злочина Влада, нелегитимная, правит банда, то получается как-то... Павла и Дмитрия Медведева посыл одни и те же. Ну, одни и те же слова. Просто не надо давать часто интервью политекам и им подобно. Там и тут постоянно Упала берет интервью. Девушка такая про российского толка светленькая. Ну я же слышал, что она исполняла до где все. Ну года три она наверное, в эфире. Угу. Перед этим это ее они ж мураются это Шарии, это шану все. Вот такое модно. Я не знаю, что там Таменко забыл. Ну ты же патриот, ты же Конституцию писал, ты верши писал и твир, и твир писал про Украину. Потом вот это сейчас Олесь Долги, Чев Довбань, я не помню, как его. рассказывает. Внимательно слушайте, если вы не слушаете эфиры, что говорит Хомяк и Алексей Арестович, так не комментируйте их. Вы сделайте анализ, анализ выводится, действия, что эти два индивидуума несут. Я же их всех называю, это правнуки этого Прокоповича. И его, по-моему, фамилия была у его сына, который добивал все украинское и запрещал украинский язык, Теплов. Это генерал-губернатор Теплов, это был его сынок Прокоповича. У них всех девиз такой, давайте все будет, как, как и было. Так не будет уже. Так уже не будет. Я по-русски говорю ВОХ, потому что мне надо ложиться в 50 минут, на украинском я его буду вести 2 часа. Это будет нестызло. А в целом Российщина, она должна помирать на нашей земле. Все. Нравится, не нравится, как говорил ваш Вадим Вадимович, терпи, моя красавица, все. Любой Павел, когда любит оперировать макроэкономикой, то узнавайте, с какого хера нам помогает Япония на миллиарды долларов. Или Саудовская Аравия 400 закинула. Или новый пакет готовит маленькая Бельгия, маленькая вот такая, 412 миллионов. Вы что думаете, они по своей инициативе это? Звонит э, администрация Байдена говорит, ребят, у нас проблемы, вы сегодня поддержите Украину. Все просто так не происходит. Но ну, вы все знаете, у любого Любарского или Борового мудака откуда горе. То есть Байден, э, Трамп с утра выступает говорит, этот артист научился правильно попрошайничать, но я с него все деньги стребую. Говорите, нет, вы неправильно Трампа понимаете. Трамп хочет нам добра. Когда Трамп придет, мы все будем украинцы, все летать на F-35. Ну да. Идиоты. Я же говорю, ну, надо всегда изучить историю Украины 1917-1921 года. Когда любой канав... канавалец или мельник плакали в жилетку Скоропадского. Что ж мы тебя не поняли, не услышали? Надо было вместе объединиться. Это эти вопросы к Скоропадскому. Я хочу спеть песню в честь вот этого ополчения недобитого полковника Тальберга. Была такая красивая песня. Они ж, у них, они все дети, как говорит Алекс Роспехота, я советский человек. Вот я, не, я не хочу песню спеть. Была такая группа «Самоцветы». Это их гимн. Может неправильно спою, извините, ну как контужины. Колеса диктуют вагонные, где срочно увидится нам. Мои номера телефонные разбросаны по городам. Заботится сердце, сердце волнуется. Почтовый пакуется груз. Мой адрес не дом и не улица, мой адрес Советский Союз. И так по тексту, да. Ну да. Так. В общем, на вот этих всех детях полковника Тальберга и внуках я заканчиваю. Станите достойнитесь ваша участь плакать в жилетку и ходить по Андреевскому узвозу, я не знаю, где там жил Булгаков, да, и сопеть в две ноздри.